Братва, всем привет, с вами Гантерич. Короче, сейчас снова речь пойдет про праздничные квесты на Аризона РП или на Аризона Трилогия. Как вы думаете, что произошло? Правильно. Происходит то, что если вы посмотрите это видео и посмотрите прошлое видео, мне будет очень приятно это первое. По-друге, треба проходить дуже обережно, потому что вы можете пропустить квесты. Объясню почему. Вроде все, как вышел я из своего номера, да? из отеля, в котором я живу. Напоминаю, что играю на четвертом сервере Arizona RP Chandler, и і... это для меня самый лучший сервер. Короче, загрузил я... персонал выйдет, выйдем с отеля. так, а что это у нас? У нас тут загружен наш ВАЗ-2109. Сейчас вам просто хочу, братва, показать. Вы просто можете проваливаться, блять, в текстуры. Вот это и есть неприятная вещь. Не, мы никого подзвонили. Сейчас на сервере почти 30 человек сайт, Сейчас доедем. Блин. Перед тем, как туда доехать, мы, мы сделаем немножко вот так вот. мы сейчас пробуємо уменьшить. Ну, звуки. Чтобы не надто вони волали. Ну. Да, думаю, так норм. Блин, реально, я не можу цей квест пройти уже Блять 5 чи шеста попытка вообще. Потому що я тупо на той тачке, де, ну, кстати, я уже квесты прохожу у кацу. Потому что у хитка я уже їх выпал. Там декілька квестових персонажей. И чтобы короче пройти до кацу, треба виконати всю квестову линию у хитка. Це норм. Вы это можете посмотреть и побачите в GPS, в разделе Праздничное обновление. Так вот, мы пока едем к по квестам, я, я блядь, заметил что вас жрет тупо кучу бенза, ну реально, вот как на меня Хонда, яку подаровали на 10 роков Аризоны, вот до речи, Аризона РП, еще раз дякую за подарунок, дуже приемно, але, як ви думаєте, яка Правильно, у вас тупо жрет бензина шо ты. Хонда бере на багато меньше бензу. Реально, дивитесь, с какими едем и уже пив бака бенза просто не мам. Братиш, поехали. Что такое? Чем мы не едем? Блять, вы чё, на дороге лежачего полицейского забыли выключить? Что это вообще происходит? Вот, Так я не дорога і коли ви провалюєтеся в текстуру, добре, що вам можуть допомогти адміни, но. також ви можете вилетіти в воду, ви можете просто, як то кажуть, зависнути, ну, в текстурах, ну це, це норм, друзі. Тому що скрізь є, як то кажуть, невеличкі... Техничные моменты, это норм. Особенно, когда так под подавиться, под, блин, тысячу онлайн на сервере. И вы еще меня спрашиваете, а что в эту Аризону кто-то еще играет? Блять, нихуя себе бенза. Сожрало. Попробуем поремонтувати. Спробуем. Я, блин, завжди заезжаю на заправку. тоже часто катаюсь на цій машине. Но мне дается, что тут сразу... Что тут масло... И ходовухи скоро будет. Пизда. Блять, Но состояние масла. Что бы это значило, братья фэкшн <laughs> Ну, конечно. Конечно, братик. Значит, то, что мы больше не поедем. Я просто хотел доехать до квестов, но что-то пошло не по плану. Вот. Что делать? Правильно, брать телефон, заходить, контакты. И тут есть. Вызвать механика. Да я стою, блядь посреди дороги. А и это еще одна причина, если у вас одно авто, вы тоже можете пропустить квесты. Я тупо, блять, посреди дороги стою, может сейчас кто-то приедет и, как бы сказать, правильно врету я мою жопу. как бы мне трошки ВЗ, потому что э, с мерседесом g163 у меня была такая сама херня то есть тупо масло посреди дороги раз походу вытекло и все нынче еще... Слава, да, чи я буду чекати цих механіків? Господа і дамы. Лейбл Імперія, ви где, блять? Едете, а? До ця у мене на казахстанских номерах. Эм, нагадую, зі скин мені подарували тоже на 10 років. І скільки коштує шар, я не знаю. Ну це, блять пиздец просто. Ну, ну, реально, ну почему? От я, я не розумію, чому? Бывают такие моменты, когда на стримах або в видео происходит просто пиздец каждую секунду, блядь. Механик? Камон. Это механик? А, нет. Я так разумею, в этих кто никто ехать не будет. по сути. Ну, графика тут, до речи, в трилогии мне очень нравится графика. Это схоже дуже на GTA 5. Я понял, да. То есть я могу пойти молча нахуй, да? И механик ко мне не приедет. Або его треба должен чекати. Але в мене то питание, блядь, сколько мне еще ждать? плохое состояние масла. Какое счастье. Mm -hmm. Добрый друзья, я начну, на тему на этой ноте завершу цей видос. Думаю, вы ви суть зрозуміли. И <laughs> на майбутнє вам, если вы куда обовязково на своем транспорте, проходьте в частный техогляд.